Если вы любите необычных животных, то вам повезло. Австралийские создания – это просто что-то невероятное. Во-первых, утконос, наполовину утка, наполовину бобр, наполовину непонятно что. Дальше – молох, ящерица, покрытая шипами, которая пьет воду через кожу. Номер 3. Знакомьтесь, квокка. Самое счастливое животное в мире, всегда улыбается для селфи. 4. Казуар – гигантская птица, похожая на динозавра. И бьет ногами она тоже как динозавр. И на 5 месте – розовый какаду, яркий попугай с соответствующим характером. Жмите лайк, если слышали хотя бы об одном из них. Какое животное вам понравилось больше всего?